Джентльмены, внимательно слушаем мою команду. По затылку, по позвоночнику не бьем, за сетку, шорты, перчатки не хватаемся. Честно, красивый поединок. Пожали руки, разошлись по углам. На ваших экранах исходные данные, статистика обоих бойцов. Ну что ж, джентльмены готовы проводить этот поединок. Дорогие друзья, главное событие на фестивале смешанных единоборств в Ростове-на-Дону. Совместный турнир, организованный лигами Fight Nights Global и Pro FC. Борис Мирошниченко против Рената Лятифова. Да, и также организован этот турнир при участии спортивного клуба «Велес», который представляет как раз Ренат Лятифов. На 10 сантиметров Борис Мирошниченко повыше. И здесь в борьбу зайти не удалось. Безусловно, борьба — это самая сильная сторона Рената Лятифова. Неплохо сейчас, кстати, на правую руку подловил Борис Мирошниченко. Тут же добавляет джеб. Хорошо защищается от прохода Борис. Пытается нагрузить, но разорвать дистанцию пока не удается. Очень напорист Ренат Лятифов. Отдает шею. Борис Мирошниченко пробует продеть вторую руку, чтобы выйти на гильотину. Но Ренат Лятифов очень опытный боец. Он знает, как нужно работать корпусом в этой позиции, чтобы тебя не задушили раньше времени. И да пытается. А что сейчас Мирошниченко провести прием? Да нет, тут не получается нормально сомкнуть. Тратит Удушающий. силы. По-прежнему не оставляет попыток. И тейкдаун в исполнении Лятифова. Да, не оставлял попыток забрать шею Борис Мирошниченко. Тем не менее, Лятифов изловчился, перетерпел и перевел на канвас. Тут уже открылось кровотечение. Сейчас разберемся, у кого именно. Вставать, Боря, кричат сейчас Мирошниченко. Безусловно, надо вставать. Да, рассечение у Лятифова. Да, в районе надбровной дуги у Рената Лятифова. Не знаю, насколько сильно она сейчас ему мешает. Ну, боец мега опытный, вы видели рекорд. Такое ощущение, что с самого рождения начал выступать в клетке Ренат Лятифов. Да, сегодня уже было одно очень серьезное рассечение у Рамазана Чупанова. И тем не менее бой был завершен. Чупанов в итоге выиграл. Коленом по бедру с внутренней стороны пытается работать сейчас Борис Мирошниченко. Ну и пробует высвободить руки. Тут же зацеп попытался сделать Борис Мирошниченко. Пока что плотно вяжет Ренат Лятифов. Наконец-то разорвана дистанция. Да, такое рассечение мощное. С правой руки снизу попал Борис Мирошниченко. Здесь колено выбросить не удалось. Но, похоже, переламывает просто Борис ход этой встречи. Очередная попытка зайти в борьбу колена. Прет вперед Ренат Лятифов. Ничего другого не остается. Но силы не безграничны. 2 минуты, еще много времени. Сейчас появляется возможность постепенно резко развернуться у Мирошниченко. Широкая защита. Ну и просто сейчас удерживает Мирошниченко от атаки Рената Лятифова, не давая себя переводить. Что тоже весьма и весьма энергозатратно. И все-таки есть тейкдаун. Добивается своего Ренат. Да, есть тейкдаун, но должно быть и продолжение после этого тейкдауна. Недостаточно просто завалить и контролировать. Пытается действовать академично, контролирует 2 ноги. Ренат Лятифов. Здесь есть возможность для нанесения ударов. Но всего лишь парочку получилось выбросить. Ищет момент для того, чтобы подняться Мирошниченко. Чуть больше минуты до конца первого раунда. И снова старается встать Борис. Да, неприятное рассечение. Там уже просто хлещет кровь. Ну, возможно, будет пока пауза. что как будто не замечает то самое рассечение Ренат Лятифов. И не замечает его рефери Армен Ананян. Колено в голову пробивает Лятифов. Еще один удар. Но с этого ракурса не совсем понятно, в цель ли пришелся удар, или он все-таки получился несколько смазанным у Рената Лятифова. Активность. Да, и призывает Армен Ананян к большей активности, как одного, так и другого.
Последняя минута истекает. Пытается разбить захват Борис Мирошниченко. Разорвать дистанцию получается, но не отпускает. Не отпускает Ринат Лятифов. И еще один тейкдаун проводит. Хватит ли этого для того, чтобы одержать победу в раунде Ринату Лятифову? Позиция гард. Вот вы знаете, я говорил про то, что активно делал акцент в последнее время на борьбу Борис Мирошниченко. Такое ощущение, что он пытается сейчас утвердиться в этом плане и показать, что я не зря этим занимался. Сейчас мы увидим продолжение. Да, и как раз-таки в паузе мы смотрели повторы и, судя по всему, пришли к выводу, что то самое рассечение, которое появилось у Лятифова, это следствие встречного удара головами обоих спортсменов. И вновь идет в борьбу Лятифов. Ну, от тейкдаунов неплохо периодически защищается Борис. Вот как, в частности, в данном случае. И вновь сечка уже открылась у Лятифова. Убирается Борис. Ищет удар с правой руки. Боря звучит в концертно-спортивном комплексе «Экспресс» в Ростове-на-Дону. Ну, Борю здесь действительно очень сильно любят и переживают за него, потому что я уже об этом упоминал. Он, свой парень. Да? Несмотря на то, что родом он из Бреста, в Ростове давным-давно обосновался и как родной. Удар с разворота. Застаивается немного Ринат Лятифов. Начинает поддавливать Мирошниченко. Тейкдаун. Навстречу будет или нет. И вновь все-таки спортсмены. Но обычно добивается своего Лятифов, докручивает. Ну и пока что Ринат... Шею отдал опять. Отдает шею. Да. Ну, тут, по-моему, одной рукой Борис пытается удерживать. Или все-таки сомкнул? По-моему, там есть замок. Есть замок, но все равно есть. Была такая небольшая пробоинка, которая позволяла дышать Ринату Лятифову. То есть замок был, но не плотный. Недостаточно плотный для того, чтобы перекрыть кислород сопернику. И опять очередную порцию сил потратил Борис Мирошниченко. Ну а Ринат от добра не ищет, старается подолгу не работать в стойке и сразу же при малейшей возможности идти в ноги и тащить туда Бориса. Идет вперед Мирошниченко. Вновь атаковал справа снизу. Старается так работать корпусом Борис Мирошниченко. Неплохая серия от Лятифова. И тут же проход. Нет, уже у все-таки спортсмена опять широкая защита. С проходами все нормально у Лятифова, а вот с переводами не всегда. Да, я даже больше скажу. Даже когда переводит Ринат Лятифов Бориса Мирошниченко, там же недостаточно просто перевести и залежать. Нужны активные действия, нужны удары. А иначе, если соперник тебя завяжет, даже пусть он будет и лежать на спине, то рефери незамедлительно поднимет. В том случае, очень хорошо чувствует, когда упадет темп. Положение корпуса соперника. Как только увеличивает немного обороты, проявляет активность Мирошниченко, тут же Лятифов включается. Сейчас и вовсе перевел дело все-таки на настил. Там треугольник пытается забросить Мирошниченко. Ну, тут его сомкнуть как следует, наверное, непросто. Но можно бить, подключать локти, увеличивать сечку. Надо сделать замок более плотным. И понимает это прекрасно Борис. Минута 30. Даже больше до видите, конца. Нога-то не на шее, а на лопатке, по сути, лежит. Тут достаточно сложно будет как-то задушить человека таким треугольником. Тем более такого опытного, как Ринат Лятифов. Но прилетают удары в голову. Вот это уже другой разговор. Прибирает руку Мирошниченко. И справа, и слева. В неприятном положении оказался Лятифов. Чуть больше минуты до конца второго раунда. И это тот самый случай, когда спортсмен, находящийся спиной к настилу, набирает очки. Причем набирает их много. Вот разрывается замок. Гард теперь. И Борис продолжает вязать. По-прежнему позиция гард. Пытается бить Ринат Лятифов. Но удары пока что не приносят ощутимого эффекта.
Поднимается и вбивает один удар за другим. Ренат. Вышел на боковой контроль, поставил колено на корпус, и попытка сесть в маунт едва не удалась. Несколько секунд буквально в этой позиции побыл Ренат Лятифов. Но Коленом работать вывернулся нельзя. Борис Мирошниченко из этого неудобного положения для себя. Дает шею. Времени может не хватить. Да и не приходит. О, какое кровотечение. Сейчас будут вновь работать серьезно катманы. И кровь, и пот. Итак, третий раунд. Борис Мирошниченко против Рената Лятифова. Главное событие фестиваля смешанных единоборств в Ростове-на-Дону. Лоу-кик по внешней стороне. И попадает Лятифов. Здорово. Хорошо зацепил. А вот сейчас ушел от бокового Борис Мирошниченко. Уже выцеливает левый боковой раз за разом Лятифов. Апперкот свой фирменный справа. Вначале пытался пробить Мирошниченко. И борьба. Борьба, защита от борьбы. Если переведет Лятифов в самом начале, то, возможно, и наверстает упущенное. Хотя нельзя исключать, что счет по раундам 2-0. Есть амплитудный бросок. Перевел все-таки на канвас Ренат Лятифов Бориса Мирошниченко. На старте третьего раунда выходит на боковой контроль. И Борис попытался прихватить шею, но вот пока что не удается сбросить с себя Рената Лятифова, который старается как можно увереннее и прочнее закрепиться в позиции сайд-контрол. К активности призывает Армен Ананян. Грузит сверху здесь Ренат Лятифов. Но опять же приходится Мирошниченко тратить силы, а их немного. И вот жена Бориса Мирошниченко возле сетки старается поддержать своего мужа. Ну, Борис, в принципе, делает все, что можно в этой ситуации. Отдал спину. Да, отдал спину. Опаснейшая Это, ситуация. конечно, опасно. Но вот пытался он завязать, как-то ограничить, действительно сбить активность, вынудить к тому, чтобы рефери ничего не оставалось, как поднять бойцов обратно в стойку и там уже начинать все сначала. Полный маунт. И есть возможность у Лятифова для того, чтобы наносить удары. Локоть подключает. 3 минуты. Очень много времени. Еще один удар. Прижимается Мирошниченко к сопернику. Ничего другого не остается, но принимает все эти удары. Локоть снова подключает Ренат Лятифов. Вначале был неплохой момент для того, чтобы перейти на удушающий через руку у Лятифова. Причем пытается Мирошниченко сделать так, чтобы маунт становился все выше и выше. И появилась возможность выскользнуть из-под соперника. И смотрите, как локтем пытается вбивать в канвас Бориса Мирошниченко Ренат Лятифов. Из последних сил вкладывается в эти удары. Боец из Донецка. Еще один удар. Теперь уже очень тяжело приходится Мирошниченко. Впереди еще 2 с лишним минуты. И сил, конечно, придется потратить и одному, и другому очень много. Возвращение и сохраняет позицию Лятифов. Оказывается, за судя по спиной. всему, да, бэкмаунт. Попробует сейчас Ренат Лятифов выйти на удушение сзади. Есть захват, и сейчас пойдет удушающий Закрывает прием. замок. И пытается терпеть Борис Мирошниченко. И что? Заснет. Все. Заснул Борис Мирошниченко. 2-0. В пользу Рената Лятифова. В 2013 году выиграл решением. 3 минуты и 19 секунд заключительного третьего раунда. Удушающим приемом победу одержал Ренат Чингисхан Лятифов. Поздравляем Рената Лятифова с крайне